Открытая и закрытая каменка в банных печах. В банных печах с открытой каменкой камни лежат прямо на корпусе печи и нагреваются непосредственно от него. Поскольку они находятся на поверхности, нагреваются они, как правило, не очень сильно. На поверхности где-то градусов до 200, внизу градусов до 300. Когда вы поддаете на эти камни, пар получается более сырой. Его прямо видно, он поднимается клубами. Говорят, что это не самый вкусный пар, и действительно, когда вы в бане поддаете на камни с открытой каменкой, как правило, эти камни быстро заливаются, во-первых, а во-вторых, в такой бане дышится, конечно же, тяжелее. Это простая конструкция, которая относится, как правило, к режиму финской сауны, где и так достаточно жарко, а когда вы поддаете, становится жарко совсем для настоящих столеваров.